Итак, ребята, всем привет! Вы на канале Дмитрия Гараж 28. Сегодня к нам зашел тепловоз 2М62 с дизелем Д49. На одной секции надо снять форсунки. Поехали! Ну вот. Вот они стоят, форсуночки. Сейчас мы их снимем и повезем в цех на ремонт. Ну вот и все. Форсунки сняты. У ребят это все уже разобрано. Все готово. Все, пошлите в цех. Так, ну все, форсунки доставлены. Вот это что-то сильно подгоревшее. Так, все более-менее. Так, все, их сейчас чистим и на стенд. Все, форсунки зачистили. Ну и теперь на стенд. Пропустим их через стенд, посмотрим, как у них распыл и держат ли они давление. Итак, ну все, установили, поехали, давление 320 впрыск, распыл есть, капли падения нету. Так, установили следующий, поехали. Поехали, следующая. Все работает без нареканий. Так, установили следующую. Давление нормально, 320. Распыл четкий. Как бы все, претензий к ней нету. Так, очередной посетитель. Без проблем все работает. Очередная форсунка. Установил еще одну форсунку. Распыл четкий, давление 320, капли падения нету, все устраивает, все нормально, поехали дальше. Еще одна. Все четко. Следующая, то у нас какая по счету уже получается. Так, осталось 3, 9. О. На 320 срабатывает, но распыл такой дробящий. В принципе, она работает, но заменим распылитель на ней. Так, для этого, чтобы нам заменить распылитель, откручиваем колпак распылителя и достаем оттуда распылитель. Вот сам распылитель, игла и корпус распылителя. Так, берем новый распылитель. Взяли новый распылитель. Сейчас мы его пойдем искупаем. Вставляем в корпус и затягиваем. Все. Закинули, закручиваем.
поставить так, чтобы у нас распыл был вот в такой вот плоскости. Получается, под углом идет распыл у нас. И нам надо сам тепловой наконечник выставить так, чтобы у нас правильный угол распыла. И затягиваем. Все так. Смотрим, что получилось. Так, погнали. Давление уже завышено, давление отрегулируем сразу же. Ну, повеселее работает, чем тот, который был. Так, теперь регулируем давление. Для того, чтобы отрегулировать давление, нам надо выставить 320 на манометре. Значит, сейчас он нам дает 380, 385 даже. Все, сейчас откручиваем вот эту верхнюю гайку, затем контрагайку и регулировочным винтом убираем давление, доводим его до нормы. Для этого нужны хитрые инструменты. Так. Все. Включим на 22. Открываем верхний штуцер. Убираем медную шайбу. Так. Откручиваем контрагайку. Откручиваем контрагайку регулировочного винта. Есть. Так. И отверточкой убираем вот это топливо. Устанавливаем 320. Сейчас затягиваем. Проверяем. Смотрим, было 380, мы отрегулировали. Сейчас у нас 320 ровно. Распыл четкий. Оп, сейчас. Вот так. Все, давление держится, все нормально. Все, собираем и убираем ее. Собираем по следующей последовательности. Кольцо я поставлю другое, отожженное. Колечко новенькое, отожженное стоит. Ставим штуцер. Штуцер низкого давления топлива, сливной. И затягиваем его. Хорошо. Все. Эта форсунка у нас готова. Переходим к следующему. Идите сюда. Так, следующая форсунка. Давление нормально. 320. Распыл четкий. К ней претензий вообще никаких нету. Все, переходим к следующей форсунке. Так, очередная форсунка. Давление 325, 320, нормально. Распыл четкий.
Все как бы. Давление с 250 до 200. Более 4 секунд. Все нормально, все устраивает. Поехали, последняя форсунка. Заключительная 12-я форсунка. Давление в норме, распыл в норме, все, претензий к ней нету. Итак, сейчас мы... Вот на стене у нас технологические требования висят. Вот по 14 до 40. Но это не те форсунки, которые мы сейчас проверяли. Вот написано. С 250 до 200 не менее 4 секунд. Испытание форсунки D49. В самом низу написано. С 250 до 200 падение давления должно происходить в течение не менее 4 секунд. Вот это все у нас висит в цеху на стене. Так. Вот они, эти технологические требования, выписки, все. Итак, с ремонтом форсунок мы закончили. То есть получается у нас была не ремонт, а проверка, отремонтировали всего одну форсунку, и то была замена распылителя. Как-то так. Все, всем счастливо, всем пока.